독생하신 하나님이 나타나셨느니라. 아멘. 다시 한번 기도합시다. Помолимся еще раз. 사랑하시는 아버지 감사합니다. Любящий Бог, Отец, благодарим Тебя. 이 시간도 저희들에게 함께하여 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что в этот час Ты с nami. 리빙 월십 하나님과 함께하는 예배를 다시 한번 드릴 수 있도록 도와주심을 감사합니다. И благодарим Тебя, что Ты вновь нам помогаешь провести это живое поклонение. 이 예배를 통하여 하나님의 뜻을 많이 하나님의 의도를 많이 깨닫고 Мы понимаем Твою волю и Твое провидение через каждое богослужение, через каждое слово Твое. 하나님께 영광과 찬송과 존귀를 돌릴 수 있도록 И 도와주시옵소서. благослови, чтобы мы еще больше и больше прославляли Тебя и воздавали Тебе всю честь и хвалу. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 한다고 말씀하셨사오니 Ты сказал, познайте истину, и истина сделает вас свободными. 오늘 이 말씀도 진리로 내 영혼 속에 들어올 수 있도록 도와주시고 И сегодня помоги, чтобы Твое слово, которое будет звучать, вошло в мой дух как 그러므로 истина. 세상을 이기고 나를 이기고 마귀를 이기고 승리할 수 있도록 И чтобы мы 도와주시옵소서. смогли побеждать прежде всего себя, этот мир и дьявола во имя Иисуса. 하나님께 예물을 드립니다. Мы приносим Тебе наше пожертвование, 찬양을 드립니다. приносим нашу 기도를 хвалу 드립니다. и наши молитвы. 받아 일납해 주시옵소서. Прими все это и ответь нам. 우리가 이 땅에 살아가는 동안에 하나님의 축복을 받아 영혼이 잘된 같이 범사가 잘 되고 강건해지게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы пока мы живем на этой земле, чтобы все процветало вокруг нас, как процветает душа наша. 예수의 이름으로 Во 기도합나이다. имя Иисуса Христа молюсь. 아멘. 아멘. 자, 지난주에 이어서 말씀을 드리는데 이제 하늘에 대해서 말씀드리겠습니다. Мы продолжаем тему, которую уже несколько недель как бы повторяем, и сегодня я хочу говорить о небесах. 제가 전 시간에도 말씀드렸습니다. 그 하늘에 대해서 우리가 잘 알아야 된다고 И 그랬습니다. на первом богослужении я тоже сказал, что мы очень должны хорошо знать о небесах. 지난주에 우리가 그 하나님에 대해서 또 인간에 대해서 그다음에 천사에 대해서 이렇게 쭉 말씀을 하는데 그 부분이 이제 하나님에 대해서 쭉 말씀을 드리고 있는 중입니다. 지금. Мы говорим о трех существах духовных, о которых говорит Писание. И сейчас я хочу остановиться то, что Писание говорит о небесах и о Боге. 성경에 나타나 있는 새 영적 존재라는 그 제목을 가지고 지금 계속 듣고 있잖아요. Мы продолжаем наш цикл проповедей «Три духовных существа в Библии». 첫째가 하나님입니다. 하나님이 Первое, 영적 Бог. 존재고, 그다음에 두 번째가 이제 천사고, Второе – это ангелы. 그다음 세 번째가 인간입니다. И третье – человек. 성경은 요 세 영적 존재에 대해서만 쭉 말씀을 В 하고 Библии 있습니다. говорится именно о трех духовных существах. 우리가 첫째는 하나님에 대한 걸 잘 알아야 되고, И первое, мы должны знать очень хорошо о Боге. 그다음에 천사에 대해서 꼭 알아야 됩니다. Второе, мы также должны знать очень много об ангелах. 왜냐하면 우리가 천사를 잘 모르면은 하나님의 의도를 잘 모릅니다. Почему? Потому что если мы не будем знакомы с ангелами, то нам будет непонятно Божье провидение. 역시 우리가 인간이니까 인간에 대해서 잘 알아야 됩니다. Ну и также, потому что мы с вами люди, мы должны очень хорошо знать о человеке. 여러분들이 신앙생활은 하나님을 잘 알면서 시작해야 돼요. И начало жизни вероисповедания нужно начинать с познания Бога. 또 이 성경에 나와 있는 말씀을 잘 여러분들이 깨닫고 이해를 해야 됩니다. И очень важно познавать Слово Божье и понимать его. 제가 우리 전 시간에 설교를 마치고 우리 한 분이 권사님 한 분이 저한테 와서 이 말씀을 자기 손자한테 꼭 이걸 보내고 싶다고 그러더라고요. После вот этого богослужения подошла ко мне одна старица и сказала: я хочу вот эту проповедь послать своему 여러분들이 внуку. 그런 마음이 와야 됩니다. Мы должны все вот с такими сердцами слушать Слово Божье. 이게 내가 살고 내 후손이 사는 길이구나라는 걸 깨달아야 Мы 돼요. должны уразуметь, что это и есть путь жизни, путь моей жизни и путь жизни моих потомков. 저는 그 목회를 하면서 우리 집사람한테도 몇 번 얘기를 했지만 내가 빨리 좀 우리 선배 목사님을 만났으면은 더 많은 오랫동안 목회를 할 수 있었을 텐데 하는 아쉬움이 있었던 Я очень 목사입니다. часто говорю вот самому ним, что если бы я раньше встретил своего вот старшего пастора, наставника, то я бы, наверное, гораздо больше мог познать духовных вещей и много передать ученикам. 결국 지도자가 참 중요해요. Как важно вот встретить хорошего лидера. 그래서 제가 제 몸도 좀 요번에 좀 미국 갔다 오니까 옛날 같지가 않더라고요.
И знаете, я уже тоже достаточно в таком возрасте, и вот после поездки в Америку мне 그러니까 как бы трудно восстанавливаться 아주 сейчас. 순간순간 저도 제 몸을 자꾸 아낍니다. 그냥 И я каждое мгновение пытаюсь беречь вот себя 아직도 физически. 저는 잠이 아직도 잠이 안 바뀌었어요. Еще не вошел я вот в этот часовой пояс корейский. 그래도 제가 이 단위에 서는 시간이 과연 앞으로 몇 시간 남았을까 나는 그 생각을 하면서 자꾸 이게 성경도 메모하고 제가 이거 전부 다 쓰잖아요. 다 Каждый 쓰고 있습니다. час вот здесь за кафедрой, он настолько драгоценен для меня. И готовясь к этой проповеди, я всегда думаю, сколько еще таких часов будет в моей жизни. 저도 여러분들께 최선을 다하니까 여러분들이 잘 따라오세요. И поэтому я прилагаю все свои усилия, готовясь к каждому богослужению, и я прошу, чтобы вы тоже следовали за мной. 우리가 옛날에 우리 한국말에 아는 것이 힘이요 배워야 산다 하는 말이 И 있습니다. есть вот такие издревно пословицы, которые знание – сила. 신앙생활도 마찬가지입니다. Точно так же в жизни вероисповедания. 많이 알아야 돼요. Мы должны много знать. 이 말씀을 많이 알아야 Мы 됩니다. должны много знать Слова Божьего. 그리고 아는 것만이 아니고 그거를 내가 실천해야 돼요. И мы не просто должны это знать, познавать, мы должны это исполнять. 제가 여러분들에게 이제 이 말씀을 가르쳐 주는 거는 제가 해야 될 문제고 И моя задача, конечно, учить вас этому Слову. 또 여러분들이 이 말씀을 듣고 실천하는 것은 내가 아무리 얘기를 해도 여러분이 실천하지 않으면 아무 소용이 없습니다. Но сколько бы я ни говорил, если вы не будете исполнять и жить по этому Слову, то никакого толку от этого Слова не будет. 저는 평신도에도 이 길을 걸어왔잖아요. Я тоже шел вот таким путем обычного верующего. 또 주의 종으로서는 36년입니다. И вот уже 36 лет я как служитель Божий живу. 그러니까 여러분들이 학생이 됐든 평신도가 됐든 나이가 많은 분들이든 어떻게 해야만 여러분들이 산다는 걸 제가 너무나도 잘 알고 있습니다. И я сегодня хочу сказать о том, что я очень знаком с тем, что необходимо делать верующему, независимо от возраста, младший он или старший. 네, 첫째는 성경 말씀을 제가 여러분들보다 더 알고 있죠. 목회자니까 알아야죠. Во-первых, как пастор и как старший товарищ по возрасту, я знаю Писание больше, чем вы. 그리고 또 제가 인생을 살면서 또 체험이 있습니다. И также у меня есть какой-то жизненный опыт. 목회를 하면서도 체험이 있어요. Есть опыт пасторства. 복을 받는 자와 복을 받지 못한 자. И я имею опыт, когда ты получаешь благословение, и когда не 믿음이 получаешь 있는 자, благословение. 믿음 없는 자. Я могу видеть, у кого есть вера, у кого нет веры. 하나님이 쓰시는 자, 하나님이 쓰시지 않는 자. И также я вижу, каких людей Бог хочет использовать или каких Он не желает 제가 использовать. 너무나도 잘 알죠. И мне очень это хорошо знакомо. 그래서 항상 난 여러분들에게 난 여러분에게 정말 부탁합니다. 믿음을 선택하라는 겁니다. И поэтому я очень вас прошу, и, можно сказать, даже умоляю, выберите веру. 저는 저 미국 트럼프 대통령도 뭐 이렇게 다 까발쳐 놓고 이렇게 하더라고요. 난 그게 마음이 들어요. 내가 솔직한 Вот, 얘기로. знаете, сегодня Трамп, да, вот он такой, как есть, он весь наизнанку. Но, честно говоря, мне это нравится. 모든 걸 그냥 풀어놓고 얘기를 하더라고요. Он все вот как есть, он открывает и говорит все, что ему там 사실 нравится или не нравится. 나도 그러는 스타일입니다. Вообще-то у меня тоже вот такой стиль. 지난 수요일 날 내가 기도하다가 느낀 게 있었어요. И вот в прошлую среду я молился и почувствовал одну вещь. 나자하고 내가 이창희를 둘이 불렀어요. И я позвал Надю и Лену. 내가 인도하는 대로 따라올래라고 물어봤습니다. 이건 이창희가 있으니까 И задал вопрос. Ты будешь следовать, как я учу? 무슨 얘기를 하려고 그러나 그러고 나자하고 둘이가 이제 앉아 있었어요. И они вдвоем такие задумались, что же их пастор хочет нам сказать. 너희들이 열심히 아무리 살아봐도 믿음으로 사는 것보다는 훨씬 힘들다. 내가 그랬어요. Он сказал, как бы вы усердно не старались жить, без веры все будет тяжко. 믿음으로 좀 살면 안 되나? 내가 그랬어요. Неужели просто невозможно довериться и идти верою? 아니 믿음으로 살고 있습니다. 그러더라고. И они, пастор, мы и так верою живем. 근데 내가 두 사람한테 이런 얘기를 했습니다. И я им сказал еще такую вещь. 내가 수요일 날 너희들이 앞으로 믿음으로 살아가는 그 방법을 내가 가르쳐 줄 테니까 할래? 야. 내가 물어봤어요. Открою вам секрет успешной жизни веры. 두 사람 다 지금 통역을 하고 있잖아요. Вот они вдвоем, помимо церкви, еще переводят 통역을 работа переводчика. 앞으로 12시만 해라. 12시까지만 끝내라. И я им сказал, в среду переводите до 12 часов дня, то есть 그리고 по работе.
이제 내가 이창희한테는 내준 차가 있잖아요. 그 차. 그거 가지고 가서 김포 식구들 다 데리고 나오라 그랬어요. И вот он сказал, и, короче, заканчиваешь работу в 12 часов, и всех с Кимпо привозишь на богослужение в среду. 그리고 주님 앞에 맡겨라. И все доверяй Богу. 둘이가 다 눈이 이만해가지고 Они на меня уставились вот с такими глазами. 하나님이 너희 둘이를 정말 못 먹여 살릴 것 같으냐? 내가 그랬어요. Вы что думаете, что Бог вас двоих не сможет прокормить, сказал я? 만약에 그렇다면 난 그 하나님 난 믿지 않는다. 내가 그랬어요. Если Бог вас не прокормит, я не хочу верить в такого Бога. 우리 교회에 가면은 월남에 가셨던 김성교사라는 분이 있습니다. У нас в церкви один миссионер есть, который служил во Вьетнаме. 뭐 우리 다 잘 알죠. 뭐 최상대 장로님들 우리가 И наши старшие пресвитеры, они все его хорошо 김명준 знают. 선교사라고 베트남 가셨던 분이거든요. Он очень долго служил во Вьетнаме. 우리 교회에 왔을 때 한 달 만에 제 설교를 어떤 설교를 들었냐면은 우리 교회 마이미 교회에 вот он, когда 그분이 우리 교회로 приехал, 왔어요. 다른 교회 приехал к нам 다니다가 в Майами в церковь на месяц. 우리 교회 와서 이제 신앙생활하고 할 때 제가 한 달 내준데 한 달 만에 이런 설교를 했습니다. Как раз вот этот месяц, который он был в Майами, я проповедовал на одну тему. 여러분들이 하나님을 믿는데 Вот вы верите в Бога, 하루에 3끼 이상을 못 먹여줄 수 있는 하나님 같으면 믿지 마라 그랬어요. и я всегда говорила, что если Бог не сможет прокормить вас хотя бы 3 раза в день, не верьте в такого Бога. 제가 왜 그런 얘기를 했냐면은 Почему я говорил такие вещи? 그분이 주의를 안 지키고 있었어요. А тот 가게 миссионер, 때문에. он не соблюдал воскресный день. 주일날 내가 문 닫고 그 나머지 일을 했을 때 하나님이 나의 삶을 책임지지 못하는 그 하나님을 내가 어떻게 믿느냐 그랬어요. И я говорю, если ты вот один воскресный день боишься закрыть как бы на лопату, да, и ты не доверяешь Богу, что Он тебя все равно прокормит без этого воскресного 그때- дня, зачем верить такому Богу? 그때는 그 주일날 어기고 나가서 그 부인은 일을 하고 있었어요. То есть его супруга, вернее, она не могла закрыть магазин, и в воскресенье 그때 она 그 выходила на работу. 선교사님은 이제 장로로서 교회 예배를 보고 있었습니다. И вот, а муж как миссионер, он обязан был в воскресенье на богослужение приходить, поэтому он на служении, 그 а 말씀을 жена его на 듣고 работе. 그 말씀을 듣고 부인한테 갔어요. И вот он после этой проповеди пошел к жене. 여보 오늘 목사님이 이런 말씀을 했어. И он сказал, дорогая, сегодня пастор говорил такой 하루 проповедь. 세 때를 책임지지 못하는 분이 있으면 우리는 하나님 믿지 말라고 그렇게 얘기하더라고요. Пастор сказал, не верь в такого Бога, который не может прокормить тебя 3 раза в день. 근데 그 부인이 충격을 받았습니다. И она, конечно, была шокирована. 주일을 범하면서 무슨 축복을 받겠느냐 내가 그랬거든요. Я сказал, если нарушая воскресный день, какие благословения вы ожидаете? 하루를 쉬면은 하나님이 책임지신다. Если вы один день этот будете отдыхать, Бог, Он будет нести ответственность в вашей жизни. 제 기억으로 한 달 만에 그 문 닫았습니다. И я помню, что они в течение месяца упорядочили и закрыли магазин вот по 그리고 둘이가 воскресеньям. 신앙생활 하다 보니까 베트남 선교사로 가게 되고 Да, а это было их до поездки во Вьетнам. И они потом просто вот стали служителями Божьими. 하나님이 책임지시는 겁니다. Бог полностью обеспечивал их. 그러니까 여러분들이 믿음이라는 걸 뭔가를 알아야 돼요. И поэтому я хочу, чтобы вы знали, что такое есть вера. 내가 이 수요일 날을 내 날로 정하지 않고 수요일 날을 내가 러시아 분들 찾아가서 신방하고 또 그분들을 모시고 나오는 걸 하게 되면은 하나님이 어떻게 할까? И я вот задал вопрос в среду. Если вы будете думать не о работе, не о зарплате, а думать о проповеди Евангелия и о других русскоязычных верующих, и вообще проповедовать, ходить по средам, как Бог будет смотреть на вашу жизнь? 하나님은 놀랍게 역사할 겁니다. Бог будет удивительным образом действовать. 제가 미국에 있는 유문창 장로를 그렇게 훈련을 시켰습니다. И вот в Америке у меня есть пресвитер Ю Мюн Чан. Я его именно в таком духе 이번에 우리 воспитывала. 갔다 온 분들도 유문창 장로가 뭘 하는 걸 봤을 겁니다. 이- 아마 보면. Те наши верующие сестры, которые были в этот раз в Майами, они слышали, как свидетельствовал Ю 그도 пресвитер. 하나님이 쓰시려고 만들어 놓은 제목이고 여러분들도 나를 만났으니까 정말 그런 주의 일꾼들이 И вот 나오기를 난 сегодня мы видим 바랍니다. успешное служение пресвитера Ю, и я верю, что вы тоже, и мы с вами встретились не просто так. Бог хочет вас использовать не меньше, чем его. 아니 목사님 저는요 러시아에서 나왔으니까 한국말도 잘 못하고 그러는데 내가 어떻게 여기서 성공할 수 있느냐고 이런 사람이 있을 수 있어요. Некоторые из вас, может быть, думают, ну вот мы приехали из России, мы еще там по-корейски не очень хорошо разговариваем, как вот мы можем здесь служить успешно?
Есть и такие мысли у некоторых. 우리가 지금도요 영어 제대로 구사하면 잘 못합니다. Но и мы тоже, которые мигранты в Америке, многие не говорим по-английски. 그런데 하나님은 역사하신다니까요. Но Бог действует. 아멘. Амен. 예, 우리 교인들은 그냥 잠시 왔다 갔던 그런 인생이 되지 말고 И 하나님이 я 쓰시는 хочу, 인생이 чтобы 되라고. каждый из наших верующих, чтобы вы в этот мир пришли не просто так вот случайно пришел, прожил и ушел, чтобы вы были использованы Богом на все 100%. 나는 지금 그렇게 생각하고 나는 그렇게 기도합니다. Я именно таким образом молюсь. 내가 그 창희한테 그랬어요. 너희 가정이 한 99마리의 양 말고 한 마리의 양을 찾았던 주님이 찾았던 그 사람이 되라 그랬어요. И я сказал вот семье Лены, сказал, старайтесь быть вот той одной овечкой, не 99, а вот той одной, ради которой хозяин все бросает и идет. 박아자 권사님이나 우리 김 권사님 두 분은 이 두 사람이 하나님이 정말 쓰시는 사람으로 기도해 주세요. Вот. Мама 아멘. Ким 네. Ир Сук и Паквадя, молитесь за нее, чтобы Бог ее 제가 두 использовал. 분한테 물어볼게요. Я задам вам вопрос. 기도 이 두 사람을 위해서 기도해 주는 게 힘듭니까? 아니면 대신 나가 가지고 장사하는 게 힘듭니까? Просто молиться за кого-то легко или вместо этого человека идти и работать легко? Что легче? Кидо. 말리시죠. Молиться. 왜? 얼마나 쉽습니까? Это же легко сидеть и молиться. 근데 여러분들이 볼 때는 쉬워요. 그렇지만은 Это все легко. 대신 Молиться. 나가서 뭐를 하겠느냐는 거죠. Или ты пойдешь вместо, что ты сможешь сделать вместо него? 차라리 기도를 하지. Лучше ты молись за этого человека, чтобы он все 근데 смог. 하나님 이 기도에는 뭐가 있어요? И что есть в молитве? 하나님이 책임을 지시잖아요. Когда мы молимся, в молитве ответственность Бога. 수요일 날 이제 김포 식구들 다 나오세요. Кимпошки в среду все на служении. 그러면 인천 식구들은 뭐하냐? 인천 А 식구들 다 тогда 나와야 инчон 됩니다. сидят, приумолкли. 여러분들 하나님의 방법을 선택합시다. Давайте все изберем методы Бога. 여러분들의 방법 해봐야 뼈 빠지게 고생하다가 나중에는 그냥 Человеческими 기억력도 다 методами 없어져 мы 버리고 막 будем 그런다고. все вот так вот пыхтеть, мучиться, страдать на этой земле. 내가 어떤 곳에 있든 간에 Где бы я ни находился. 러시아에 있든 В 한국에 России, 있든 в 미국에 있든 Корее, в 간에 Америке. 하나님 방법을 선택하자는 거죠. Давайте избирать Божьи методы. 아멘. Амен. 주일 범하고 어디 가서 뭐를 성공하겠다는 겁니까? Нарушая воскресенье, идем куда-то по своим делам. Какой 아니 지금 успех вы 하나님의 хотите? 예배를 위해서 지금 여기 지금 많은 사람들인데 내가 그들을 태워와야 되겠다 그러고 잘 가자 막 하는 그 모습을 보면 하나님이 기뻐하실까 죽도록 가서 일하는 게 그게 보기 좋겠느냐는 거지. А если Бог смотрит на такого, что ты стараешься, как бы вот кого собрать еще побольше народу и привести на воскресное богослужение, и когда Бог видит твое сердце, Он сделает твою работу гораздо легче. 저는 여기 있는 우리 교인들 있잖아요. 정말 내가 사랑합니다. Я каждого вот верующего 그리고 кто на 저는 этом месте 목회 очень сильно 말년에 люблю. 믿음의 작품을 누가 좀 나올 수 없나? И я 그것만 자꾸 каждый раз 찾는 거예요. 내가. смотрю и думаю, какой же шедевр выйдет вот из каждого из вас. 눈에 보이는 사람이 있습니다. И я вижу уже эти шедевры. 따라오세요. 예? Следуйте за мной. 따라오시기를 원하시면 아멘 하세요. Кто желает, скажите амен. 믿음으로 하세요. 믿음으로. Верою. 하나님이 책임지신다니까요. И Бог будет нести ответственность в вашей 이거 жизни. 못 믿으면 믿음 아닙니다. Если вы в это не верите, то это не есть вера. 여러분 제가 지금 미국에서 온 지가요. 제가 2주밖에 안 됐거든요. Вот уже 2 недели, всего 2 недели прошло, как я приехал с Америки. 난 한 2년 간 것 같아요. А мне кажется, что уже 2 года прошло. 왜냐하면 잠이 안 바뀌어. Почему? Потому что я никак не могу 왔다 갔다 해놓으니까 잠이 안 바뀌어가지고 아주 привыкнуть к 피곤하시. новому часовому поясу. Мне все время хочется спать, когда не 어떤 надо 데는 спать. 누구한테 전화해서 아이고 내 대신 내가 이거 몸이 좀 나 어슬어슬 추우니까 좀 들어눕고 싶다 하는데 보니까 아무도 없어. 누굴 맡길 사람이 없어. Или иногда мне кажется, вот прям хочется уснуть и холодно, чтобы кто-нибудь меня накрыл, но никого рядом нет. 그러나 제가 절대 안 맡깁니다. Но я ничего не оставляю. 하나님의 나에게 주신 사명이 있으니까 제가 다니셔서 말씀을 전하고 То, что Бог мне доверил, я исполню до конца. 우리가 И я 마음을 буду 합쳐서 проповедовать с этой кафедры. 하나님의 믿음의 작품을 만들어야 돼요. И мы каждый должны сделать из себя шедевр веры.
여러분들에게 능력을 왜 주십니까? Для чего Бог дает нам силу? 여러분 축복을 왜 하십니까? Для чего Бог благословляет нас? 하나님이 쓰시기 위해서 하는 거죠. Бог благословляет для того, чтобы использовать. 내가 물질이 있고 Если у меня есть деньги 명예가 있고 или слава, 달란트가 있고 таланты, 그건 누구를 위해서 쓰겠어요? ради кого я должен это использовать? 하나님을 위해서 써야 Ради 됩니다. Господа. 그러니까 여러분들이 정말 이제부터 최선을 다해 좀 잘 따라오세요. Поэтому я прошу, прилагайте усилий вот прямо с сегодняшнего дня следовать за мной. 사실은 제가 이 천사에 대해서를 강의하면은 1년 동안 강의도 다 못합니다. Если я буду проповедовать только об ангелах, то я 그만큼 за целый 성경에 이 천사에 대해서 이 글을 써놓은 거에 대해서 굉장히 포지션이 큽니다. 이게. то я за целый год не смогу закончить эту проповедь, потому что об ангелах Писание говорит очень много. 근데 여러분들 천사에 대해서 뭐 이렇게 많이 배운 적이 있습니까? 별로 많이 배운 적이 없습니다. Я знаю, что не все верующие много понимают об ангелах. 필요 없다면 뭐하러 배웁니까? Если это не нужно учить, зачем учить? 우리는 인간에 대해서도 배워야 Но 되고 мы должны знать о человеке, 천사에 대해서도 мы 배워야 должны 되고 знать об ангелах, 하나님에 대해서도 и мы 배워야 должны 됩니다. знать о Боге. 잘 배워야 됩니다. Мы должны знать это все очень хорошо. 깨닫고 Уразуметь 깨닫고 난 다음에 믿음으로 성장해 나가는 겁니다. и возрастать в вере. 모르는데 뭐를 하겠느냐는 거죠. Если мы не знаем, то что же мы можем поделать? 자, 그래서 오늘 또 하늘에 대해서 제가 말씀드릴게요. Сегодня я 지금 вновь хочу говорить о небесах. 새 영적 존재에서 하나님에 대해서 이게 하늘에 대해서 지금 말씀드리는 겁니다. Мы касаемся темы трех 뒤에- духовных существ. 뒤에 많이 보이면 잘 보여요? Видно все, что я рисую? 예, 잘 조금 더 크게 할게요. 지금 이거 다 지울게요. 다 지우고 Небеса, они большие, я нарисую их больше. 제가 82년도부터 내가 은혜를 받았고 84년도 은혜 받았거든요. В 1984 году я получил благодать, встретился с Иисусом. 지금까지 이 그림을 여러 수십 번 그렸습니다. 제가. И вот этот рисунок я множество раз уже рисовал. 왜냐하면 이게 너무 중요하기 Это 때문입니다. так важно. 예, 그래서 여기 지금 하늘, 이게 이제 하늘입니다. Это небеса. 이 하늘을 누구를 위해서 만들었다고 그랬죠? Я говорил уже, для кого были сотворены небеса? 아들을 위해서 만들었다고 그랬습니다. Для сына. 근데 오늘날 많은 사람들이 우리를 위해서 Но 만들었다고 이렇게 многие люди, 얘기합니다. ошибаясь, говорят, что небеса сотворены для 아닙니다. нас. 하늘은 Нет. 아들을 위해서 небеса сотворены 만들어졌다 для 이렇게 되어 сына. 있습니다. 그래서 И 이 поэтому 아까도 제가 이 하늘을 영적 세계다 я 그랬죠. говорил, что небеса — это духовный мир. 영적 세계인데 그래서 이걸 합쳐서 영계라고 그러는 겁니다. 영계. Духовный мир. 예. 예, 영계입니다. 한자로 이렇게 쓰면 영적 세계다 이거죠. Вот. Это духовный мир, или еще люди в миру говорят 우리 потусторонний мир. 황성 교사님 동생분이 계시기 때문에 제가 한자를 좀 씁니다. 자, 그래서 이 영계인데 이 영계 이게 하늘입니다. 하늘. Духовный мир, и мы называем это небеса. 자, 이 하늘에 대한 개념이 이 하늘은 피조개입니다. 피조개. Мы должны знать, что небеса — это сотворенное. 만들었다는 То 거죠. есть это творение. То, что было 누구를 위해서 сотворено. 만들었다고요? Для кого? 아들을 위해서 만들은 Для 거예요. сына. 자, 다시 еще 이 하늘이 누구를 위해서 만들었다고요? Для кого сотворены небеса? 아들을 위해서 Для 만들었다는 거예요. сына. 네, 성경이 히브리서에 나옵니다. Это написано в послании к евреям. 예, 이거부터 이제 참 여러분들 잘 그걸 해 넣어야 돼요. 머리에 Вот 넣어야 это вот все 됩니다. запоминайте хорошо. 자, 그러면은 여기는 하늘인데 Здесь небеса, 여기는 아들을 위해서 창조를 하셨는데 это место, сотворенное для сына, 하나님은 무소부지하시다 그랬죠. но Бог наш вездесущий. 하나님은 어디든지 계십니다. Бог везде. 그러면 이 하늘을 만들기 위해서는 어떻게 하느냐는 거죠. И тогда для того, чтобы сотворить вот эти небеса, что нужно было сделать? 하나님께서 이 하늘을 만들 때에 어떤 다른 스페이스가 있느냐? 없습니다. Нет никакого вот отдельного места для того, чтобы там вот сотворить. 하나님은 우주에 꽉 차신 분이잖아요. Представляете, Бог, который заполняет все во всем. 하나님은 어디든지 계신다 그랬거든요. То есть написано, что Бог, Он везде. 하나님은 영원하시기 때문에 Он вечный, 별도로 하늘이 필요 없는 분입니다. и Ему не нужны никакие небеса.
별도로 하나님 필요가 없어요. Богу абсолютно ничего не 그러면은 нужно, у него 자, нет 저를 недостатка. 쳐다봐야 돼요. 저를 Смотрите 쳐다보면 сюда внимательно. 제가 이제 하나님은 영원하시다 그럴 때는 여기는 눈에 보이는 이 스페이스가 있지만은 이게 없는 겁니다. 그냥 하나님만 있는 겁니다. Вот когда мы говорим, что Бог вездесущий, то есть все, что мы видим, это невозможно, как бы, оно не может вместить Бога, потому что Он полнота, наполняющая все во всем. 그러면은 아들을 위해서 하늘을 창조하려면은 내 몸을 빌려주는 겁니다. 내놔야 됩니다. Но вот смотрите, чтобы вездесущий Бог сотворил небеса, то есть пространство 이 для 하늘은 Сына, Ему нужно было как бы часть 하나님의 себя 어떤 выделить. 하나님의 어떤 부분을 내놓는 겁니다. То есть Бог, Он выделил какую-то некую часть себя. 이거를 먼저 우리가 이거를 알고 이해하고 넘어가야 돼요. Вот это нам нужно понять для начала. 역대하 2장 6절 읽어 주세요. 역대하 2장 6절. 권사님 한번 해보세요. 역대하 2장 6절. 여러분들도 찾을 수 있는 사람 찾으세요. Так, 네. второй 누가 параллель 능히 Параллель. 하나님을 위하여 전을 건축하리요 하늘과 하늘들의 하늘이라도 주를 용납지 못하겠거든. 자, 내가 하늘과 하늘들이라도 그랬죠. 이게 복수입니다. 하늘들. И 이렇게. достанет ли у кого силы построить ему дом, когда небо и небеса небес не вмещают его? 그러니까 하늘과 하늘들이라도 하나님을 모실 수가 없다 그랬어요. То есть, как бы мы ни говорили, небеса, но поместить Бога в них невозможно. 그러니까 하나님 외에는 자리가 없습니다. 스페이스가 없습니다. То есть нет, вот, чтобы построить вот эти небеса, дом для Сына, нет места. 예수님의 그 이제 하늘로 올라가서 보좌 우편이라 그랬잖아요. Мы 보좌 говорим, когда 우편. Иисус был вознесен, Он воссел одесную Отца. 하나님의 어떤 부분을 내놓은 겁니다. То есть Бог Отец, Он отделил часть себя для вот этого пространства. 자, 하나님은 영원하신 분이니까 Бог, Он есть вечный, бесконечный. 영원 전부터 영원 끝까지 계시는데 하늘을 창조했다는 거죠. Но 여기가. Он отделил в себе часть и сотворил небеса. 그러니까 하나님은 이 공간이 필요가 없는 분입니다. Для Бога ему не нужно никакие пространства. 다시 말씀드릴게요. 이 하늘을 창조하기 위해서는 Но чтобы сотворить небеса, 하나님의 어떤 부분을 내놓아야 돼요. он должен был отделить часть себя. 제가 이거를 연구하다 이걸 어떻게 표현을 할까 그러다가 И вот я так долго изучал, как же это объяснить. 자, 이제 예를 들었습니다. Смотрите, я хочу привести такой пример. 여인이 임신하죠. Например, женщина забеременела. 그러면 아기가 이제 이게 태라 그러죠. И вот у нее, у женщины, появляется 그러죠. детское место. 가장 그러니까 어머니 배죠, 배 Смотрите, 여기가. просто вот как бы в брюшной полости женщины 그럼 얘가 자라면은 어떻게 될까? появляется детское место, и чтобы ребенок рос, что должно произойти? 이렇게 나오는 거죠, 이렇게. То есть ребенок растет, и вот 배가 место, 나오는 то есть 겁니다. ее живот, он тоже растет. 이해가세요? Понятно? 지금 엄마밖에 없다는 거지. 이 속에는 Вот мама, 아기를 위해서 스페이스를 만들어야 되잖아요. для ребенка организм мамы готовит место. 그리고 아기가 여기 임신을 해서 나오게 되면 이게 점점 더 커집니다. Ребенок зачат, он начинает расти, и это место растет. 우리 율리아가 아들이라고 그러더라고. У нашей Юли сын. 그런데 이렇게 우리 꼴사 보고 너 가만히 있으면 안 돼, 내 그랬는데 Я сказал Косте, все, теперь тебе надо уже не быть таким спокойным. 드디어 임신했어요. Вот они наконец зачали. 우리 저 창희가 나한테 그러더라고요. 아휴, 목사님 우리 딸내미 위해서 기도 많이 해주세요. 왜요? 왜? 그랬더만 이거 빨리 임신을 해야 되는데 뭐 때가 되면 다 되는 할 수 있어. 괜찮아. 내가 그랬거든. Он говорит, Лена очень много просила меня молиться за дочь Юлю, чтобы она 근데 어느 날 зачала. 갑자기 임신했다 그러더라고. И вот однажды такая радостная новость посетила меня. Сказали, ой, Юля беременна. 근데 오늘 보니까 조금 나왔어.
А сегодня я уже заметил, что уже животик появился. 이거 예를 드는 겁니다. 예? Это все привожу пример, чтобы вы понимали. 아니 임신했으니 이거 박수 쳐줘야지. 예? Похлопайте. 그것도 아들이야 아들. И представляете, у нее сын. 아들이 뭔지. 아이고. 아들 그러는데. Все говорят, сын, сын. 그러니까 자 보세요. Но смотрите дальше. 임신을 하니까 배가 나오잖아요. Забеременела, живот растет. 그 배는 누구를 위한 거죠? Для кого это место детское, вот живот? 율야 꼴사 아들을 위해서 그렇게 Для 내주는 겁니다 이렇게. сына Юлии Кости. 그렇죠. Вот ее живот, 아니, он 그래, 안 그래? растет из-за сына. 율야가 한번 대답해봐. 맞아 틀려. 예? 아들을 위해서 내주는 겁니다. Юля отдает свою плоть для своего сына. 성경 로마서 1장 18절 찾아보세요. Давайте откроем Римлянам 1 главу, 8 стих. 18 1장 стих. 18절, А, нет, 20절까지. ищи- ищи. 로마서 1장 18절 읽어주세요. Римлянам 하나님의 1. 진노가 불의로 진리를 막는 사람들의 모든 경건치 않음과 불의에 대하여 하늘로 쫓아 나타나나니 이는 하나님을 알만한 것이 저희 속에 보임이라. 하나님께서 이를 저희에게 보이셨느니라. 창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그 만드신 만물에 반드시 보여 알게 되나니. 자, 이 말씀이 무슨 말씀이냐면은 Римлянам 1:10. 1장 18절부터 20절까지. С 10 по 26 стих. Всегда... 18-20, да. 읽어주세요. «Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду человеков, подавляющих истину неправдою. Ибо что можно знать о Боге явно для них, потому что Бог явил им? Ибо невидимая Его вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творений видимы, так что они безответны». 여러분들 이 우주 만물이 하나님이 살아계시는 그 신성이 그 안에 다 포함이 되어 있다고 그랬어요. То есть, смотрите, вся Вселенная и вот, ну, все вот это вот то, что мы можем представить, все это только часть вот Бога, то есть это все часть Божьего творения. 그래서 제가 이 예화를 드는 겁니다. И поэтому я вот привожу такой пример. 엄마의 뱃속에 잉태한 그 어린아이가 Когда мама забеременеет, 그 어린아이가 그 появляется 태라고 그러죠, детское 태를. место, вот это 그를 плацента. 엄마가 아들을 위해서나 딸을 위해서 내놓는 겁니다. То есть получается, тело матери, оно вот как бы организовывает вот это место и выделяет его для роста дитя в чреве. 다른 장소를 만드는 거 아니에요. То есть это не какое-то постороннее другое место. 자기 몸에서 내놓는 Это 겁니다. получается из ее же плоти. Это 그와 место 마찬가지로 появляется. 하나님이 한 분이신데 И точно так же Бог, Он один, то есть 아들을 единый 위해서 Бог. 보호자를 아들을 위해서 이 Ради 하늘을 своего 만들어야 되는데 Сына, чтобы сотворить небеса Сыну, то есть 하나님 место для 보호자 Сына, 우편에서 내놓는 겁니다. Бог, Он выделяет часть в себе, чтобы создать небеса и Божий престол. 그러니까 하늘은 하나님의 육체의 그 일부나 마찬가지입니다. И поэтому Божий престол, или вот все эти небеса, это всего лишь напросто часть великого Бога. 그래서 제가 로마서 1장 18절에 그 말씀을 보면서 이걸 내가 поэтому- 예화를 한번 들어봐야 되겠다 그러고 예를 드는 거예요. И вот когда я читал вот Римлянам 1:18, я думаю, 그런데 надо вот этот пример привести 그- беременной женщины. 하나님께서 아들을 위해서 보호자 우편을 То 내놓으셨는데 есть Бог, Он выделил вот часть, вот этот вот Божий престол, то есть 그 какую-то 자리가- часть 그 пространства для 자리가 Сына. 그 자리가 보통 자리겠습니까? И разве это простое какое-то место? 가장 중요한 자리, Это самое важное место. 가장 깨끗한 자리입니다. Это самое чистое место. 그래서 아기를 위해서 엄마가 내놓은 그 태가 Как и у матери, вот это детское место. 의사들이 말하는데요. Врачи говорят, 가장 이 это 위치가 самое 가장 важное, 중요하다는 거예요. самое чистое, самое святое место. 가장 깨끗하고 То есть оно самое чистое, 가장 아름답고 самое прекрасное. 가장 좋은 장소라는 Это 겁니다. 이 самое лучшее 아기를 место, 임신하는 장소가. которое мать выделяет для ребенка. 하나님께서 하나님의 품 안에서 Также 그 и великий 아들을 Бог 위해서 내놓은 장소 이 여기. ради своего Сына,
여기가 отделяет часть своего пространства для того, чтобы поставить небеса и 어머니가 Божий престол. 어머니가 아기를 위해서 내놓은 그 장소가 가장 깨끗하고 точно так же, 가장 как 아름답고 организм 중요한 матери, 장소라는 거. как организм 이걸 먼저 матери 우리가 알아야 готовит вот 돼요. это детское место для младенца, то есть плацента, это самое чистейшее, самое такое стерильное место для младенца. Точно так же и Бог. 근데 또 한 가지 예를 내가 한번 들어봤어요. И я еще один пример хочу 이건 привести. 예를 들어 쓴 겁니다. Вот, например, 뭐 여러분들 좀 더 이상하게 생각하지 마세요. вы не говорите, что это что-то странное. 많은 분들이 엄마가 아기를 놓는다 이렇게 생각합니다. Но многие говорят, мама рожает ребенка. 그렇지 않죠? Это неправильно. 예. 우리나라에 조선시대에 그 정철 신이라는 사람이 있었습니다. 아, 정철 신. Был один такой представитель в 그 시가 истории, 뭐냐면은 в 시가 истории 이런 Кореи. 시입니다. 아버지 나를 낳으시고 То есть стихи есть такие, да, что отец, 어머니 나를 기르시니 отец родил меня, а мать меня воспитала. 이 두 분이 아니면 어찌 내가 태어났을까? И если бы не эти двое, как бы я родился. 이게 정철 시인의 그 시입니다. Вот эти вот стихи вот этого поэта 요즘 знаменитого. 한국에서 공부한 사람들은 다 알죠. И 그거. кто учился в Корее, все помните эти стихи. 아버지가 나를 낳으셨다는 거죠. Отец родил меня. 그러니까 우리가 시죠. Мы говорим, 아버지 시입니다. то есть мы взяли семя отца. 요즘 하도 이상하게 돼가지고 뭐 엄마 씨를 따라가느니 뭐 그러는데 그거 아닙니다. Сейчас, конечно, много всяких странных учений там 아버지 по 나를 поводу 낳으시고 семени матери мужчины. 어머니 Но 나를 мы должны 기르시니 понимать, что 이 семя 두 분이 отца, 아니면은 어떻게 내가 мать же меня 태어났을까? воспитала. Если бы не было и матери, и отца, 이거는 как бы я 시지만은 родился. 이건 정확한 И 맞는 вот 말이에요. как бы это стихи, казалось бы, которые 그러면 пастор цитирует, но это 하나님께서 очень четкое выражение вот этого бытия. 하나님의 아버지의 품에서 И вот 독생하신 그 예수 하나님의 아들이신 그분이 이 세상을 통하여서 보좌로 올라가는데 И вот Бог Отец, Он послал своего Сына, то есть свое семя в небеса. 한 어린아이가 태어날 때 아버지에서 나와가지고 То есть Он послал, вернее, в чрево девы, чтобы она зачала и родила на этой земле. 어머니의 품속에 들어가서 10달 동안 여기 있습니다. И вот смотрите, семя Отца попадает в чрево матери, 그리고 10 месяцев 그게 находится 10달 там, 동안 자리 잡고 다시 어머니 Вот 품에서 나옵니다. растет младенец вот в этом детском месте, да, вот детское место растет, младенец растет, 지금 а 여기 있는 потом он 분들이 다 рождается на 그렇게 этот свет. 나왔다고요. 그렇죠? Правильно же? 예. 아버지의 품에서 есть 나와서 어머니 Из 품으로 недр, 들어가고 из недр отца семя попадает в чрево матери, 어머니에게서 우리가 나왔습니다. и мы выходим из недр матери. 10개월 동안 여기를 머물다가 Мы 10 месяцев там в детском месте. 다시 말해서 하나님께서 하나님의 아들 예수 그리스도 하나님의 아들이 아버지 품에서를 떠나가지고 Сын вышел из недр отца, 인간 이 우주를 통해서 вот через все вот это пространство, через вселенную прошел. 여기서 죽으시고 부활하셔서 Он пришел вот на землю, он здесь родился, умер и 아들을 воскрес. 위해서 만들어놓은 그 보좌 우편으로 И после 가서 воскресения он куда попал? 주님은 지금도 계신다 이게 На Божий престол он поднялся. 이해가십니까? Понятно какая? 이렇게 했는데도 이해가 안 가면 나도 몰라 이제는. Если даже вот когда так я объясняю, кто-то еще не понял, то я умываю руки. 그러니 이 하늘 연계를 누구를 위해서 만들었다고요? Для кого сотворены были небеса? 아들을 위해서 만드는 Для 거예요. сына. 네. 아버지 Недр 품에서 отца. 독생하신 Из недр отца 그래서 вышел 사도행전 1장 오늘 единородный 본문 сын. 읽어봤잖아요. И мы читали с вами в 그 Писании. 다시 좀 읽어주세요. 이양순 권사님 다시 읽어주세요. 러시아 말도 읽으라고요. 네. 읽어주세요. 요한복음 1장 18절. Иоанн 1:18. 본래 하나님을 본 사람이 없으되 아버지 품속에 있는 독생하신 하나님이 아버지 나타내셨느니라. 품속에서 독생하신 뭐예요? Смотрите, единородный сын, сущий в недре отчим. 하나님이 나타나셨다 그랬죠. Он явил. То есть Бог явился через из 우리는 недр отца. 성부, 성자, Мы знаем, что есть Отец, Бог 성령, Отец, Бог Сын и Бог 한 Дух 분입니다. Святой. Но 네. это все одна личность. 삼위가 일체되신 한 Это 분입니다. триединый Бог. 그렇기 때문에 아버지 품속에서 독생하신 그 Из 아들이 недр Отца вышел единородный 나타났다. Сын. 하나님이 나타났다는 거죠. То есть 그래서 Бог явился, 성부 하나님, 성자 Сын 하나님, Божий 성령 하나님. явился.
예, 세 분이라는 뜻이 아닙니다. Это не три разных личности. 한 분입니다. Это один Бог. 따라합시다. Давайте 삼위가 скажем, 일체 되시는 하나님. Триединый Бог. 입으로 시인하세요. скажите 삼위가 устами это. 일체 되시는 하나님. Триединый Бог. 네, 우리가 그 하나님을 믿는 겁니다. Мы верим в Него, в такого Бога. 이렇게 써놓으면은 성부, 성자, 성령 세 사람을 부르는데 아니에요. Вот когда пишешь, 삼위. можно сказать отдельно, да, Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой, но это не три личности. 성경대로 우리는 그대로 Мы 받아들여야 говорим 돼요. Духом Святым. 그래서 요한복음 17장 3절이 뭐라고 그랬죠? Иоанна 17:3 что говорит? 읽어주라. 빨리 찾으세요. 요한복음 17장 17:3. «Сия же есть жизнь вечная, да знают Тебя, единого истинного Бога и посланного Тобою Иисуса Христа». 예, 홀로 한 분이라 그랬죠. 홀로. Один Он. 하나님은 홀로 계죠. 한 Единый 분. истинный Бог. 한 분인데 Смотрите. 삼위가 되치는 하나님입니다. Он единый истинный Бог, но Он стал тремя 그 지금 личностями, как бы триединый. 저 요한복음 1장 18절에 보면은 그 다시 또 읽어줘. 그 말씀 듣고 다시 읽어주세요. 빨리 Иоанна 1:18, еще раз прочитаем. 읽어주세요. 읽어주세요. 1장 18절. 본래 하나님을 본 사람이 없으되 원래 하나님을 본 사람은 없습니다. Бога не видел никто никогда. 또 아버지 품속에 있는 아버지 품속에 아버지 Единородный 품속에서 Сын, сущий в недре. 독생하신 하나님이 В 나타내셨느니라. недре 하나님이 отчим 나타나셨네. Он явил. 이해가시면 아멘 하세요. Если понимаете, скажите 아멘. 그래서 자 그러면은 예수님은 아버지의 품속에서 처음 올라가신 분입니다. 여기에 И вот на престол Божий Иисус, то есть Сын Божий, Он первый, который поднялся вот именно туда, на небеса. 만약에 우리가 예수님은 하늘에서 오셨다 그러면 이거 큰일 나는 겁니다. 왜 큰일 나는가 말씀드릴게요. Если мы говорим, что Иисус пришел с небес, то мы ошибаемся. 하늘에서 왔다면은 여기 하늘에서 왔다면 이게 피조개잖아요. 이 Смотрите, 피조개. если бы мы сказали, что Он пришел с небес, то небеса — это же творение. 그러면 예수님도 피조물이라는 거죠. Тогда Иисус, Он тоже бы стал творением. 아닙니다. Но нет, 아버지는 Он пришел из недр Отца. 아들은 아버지의 품속에서 나왔어요. Сын вышел из недр Бог Отца. 그리고 품속에서 나오셔가지고 육신을 입고 이 땅에서 Он 죽으시고 пришел 부활하시고 во плоти, Он умер, воскрес и вознесся. 하늘 보좌에 Вознесся на 참 Божий 앉으신 분이에요. престол, на небеса. То есть на небеса Он взошел впервые после воскресения. 아침에 제가 설교했듯이 И утром я проповедовал. 예수님은 아버지 품속에서 오셔서 Иисус вышел из недр Отца. 근데 그분은 나오셨다 그랬어요. Но мы, смотрите, Он вышел. 왜냐하면 육체를 입으셨기 때문에. Он одел плоть. 그리고 성령도 아버지 품속에서 나왔지만은 Дух же Святой, Он также выходит 영이시니까 지금도 계속 나오시는 분이에요. из недр Отца, но Дух Святой — это Дух, и поэтому Он по сей день постоянно исходит. 예, 그래서 영으로서 하나님은 성령, И поэтому мы говорим, что Божий Дух — это 예, Святой 육체를 Дух. 입은 하나님의 형상의 모양을 입으신 분은 То есть 아들. Бог Духом — это Святой Дух, Бог во плоти — это Сын. 예, 이해가시죠? Понятно, какая 그러니까 речь? 우리는 삼일째 하나님을 확실하게 알아야 Вот 됩니다. так нам нужно узнать триединого Бога. 예수님이 Очень досконально. 하늘에서 왔습니다. 그러면 그냥 그거 Если 틀렸다 кто-то 말했다 говорит, 이런 얘기 하지 마. Иисус, Сын 그렇게 Божий, пришел с небес. 그게 Ну, не 잘못됐다 할 수는 не 없지만은 пытайтесь исправлять это. Просто мы 우리는 должны знать 우리 правильно. 교인들은 정확하게 알아야 된다는 거예요. Верующие нашей церкви. Мы должны 만약에 знать это 우리가 правильно. 예수님이 하늘에서 왔다고 하면 그 하늘이 여기인데 피조개에서 왔으니까 예수님도 Небеса, 피조물로 они 되어버립니다. были сотворены. И если кто-то говорит, что Иисус пришел с небес, то Он, значит, тоже творение. Это ошибочно. 자, 그런데 여기 지금 여기 보좌가 있어요. 여기 보좌가 있습니다. 여기 보좌가 있는데 Вот смотрите, здесь Божий престол. 예수님이 아버지의 품속으로 떠나서 이 보좌에 올라가시기 위해서 이제 그 하시기 전에 Вот такой путь проделал Сын, выйдя из недр Отца. 예수님이 아버지 품속에서 나오시기 전에 Но до того, как Он вышел из недр Отца, 이 하늘은 창조됐습니다. небеса уже были сотворены. 누구를 위해서? Для кого? 아들을 위해서. Для Сына. 그리고 여기다가 누굴 피조했느냐면은 И 천사들입니다. кого еще Бог сотворил и поселил на небеса? 천사들이다. Ангелов. 예, 천사가 ангелов. 천사들은 인간보다도 먼저 창조됐습니다. То есть, помните, ангелы были сотворены раньше, чем человек. 제가 아침에 말씀드렸죠. И утром я говорил уже.
여기가 하늘이고 Вот здесь небеса. 또 하늘이 있어야 되잖아요. Смотрите. 하늘과 하늘들이라고 성경이 И в 나옵니다. Библии же написано, что не одно небо, написано небеса. Значит, 여기는 одно небо, еще одно небо. 우주다 이게. То есть вот это небо — это Вселенная, 그다음에 여기 또 하늘이 또 하나가 있어. космос. И еще одно небо. 요거는 우리 인간들이 보는 하늘이다. А это уже вот небо атмосферное, которое мы вот видим, где 그래서 птицы летают. 역대하를 보면 하늘과 하늘들 그랬어요. И вот паралипоменон написано именно «небо и небеса небес». 예, 사도 바울도 셋째 하늘에 가서 И мы помним, апостол Павел упоминал, что я 영광스러운 걸 поднялся 보고 на 왔다고 третье 그랬죠. небо, и я увидел славу Божью. 그럼 우리가 이것도 하늘이고 이것도 하늘이고 여기도 하늘인데 И вот поэтому нам нужно очень хорошо разбираться. 여기는- Небеса — это небо, дальше небо и еще небо. 여기는 천사들이 있고 영적 세계입니다. Но небеса — это духовное небо, где существуют, где 여기는 живут ангелы. 우리나라 우리 세계가 우주에 Также 우주가 있잖아요. Вселенная или космос, который мы 그다음에 называем, 여기는 하늘이 있습니다. второе небо. И 우리가 еще 사는 есть 거예요. небо атмосферное, где 지금 летают 우리는 어디 птицы, и 있느냐? которое 여기 мы 있는 겁니다. видим. 여기. Вот мы с вами живем вот здесь, вот где, ну, в атмосфере, да? 그러면 우리는 어디로 가느냐? Куда же мы с вами попадем? 이걸 물어보면 대답하는 사람이 아무도 없어요. И очень многие не могут ответить на этот 그러니까 вопрос. 내가 죽으면 어디 가지? 천당 간다 그래. Многие говорят, я умру, куда я попаду? И люди на самом деле не 그러면 знают, 그 куда они 천당이 попадут. 어디 있어? Говорят, 그러면 ну я попаду в рай. А где же этот рай? 이게 헷갈리는 겁니다. 그때부터. И вот тогда уже начинает 우리는 путаться. 확실하게 알아야 돼요. Но мы должны знать очень четко. 우리는 Мы с вами, 이 땅에서 이 세상을 떠나잖아요. когда мы покидаем этот мир, 지금 현재 우리가 떠났다. 그러면 낙원에 이른다 이거. сначала мы будем вот здесь, вот в райских обителях. 여기에 임하는 거 아닙니다. То есть мы не прямо пойдем на 많은 небеса. 분들이 천국에 갔다 그래요. Некоторые говорят, ой, мы прямо пойдем в небеса. Нет. 예수님도 죽으시고 부활하신 다음에 발을 만지려니까 발 만지 마라. 내가 아직까지 아버지 집에 못 갔다 그랬죠. Помните, Иисус тоже говорит, я еще не был в доме Отца. 예수님이 죽으시고 3일 후에 부활하시고 난 다음에 После того, как Он умер, на третий день воскрес, 50일 있다가 하늘로 Он 성천하신 послужил здесь, 여기를 오르신 потом был 겁니다. вознесен на 그때 небеса, 처음 이루신 и 겁니다. вот Он тогда только в 그러니까 первый раз попал на 예수님이 Божий 이런 말씀을 престол. 하죠. И Он тогда сказал такое слово. 지금까지는 내 이름으로 기도하라 소리 안 했다. Он до этого момента Он не говорил, молитесь во имя Мое. 이제부터는 기도하라. 내 이름으로 기도하라. А вот именно после того, как Он воссел, Он сказал, теперь 예수님은 молитесь 죽으시고 во 부활하셔서 имя Мое. 이제는 하늘 성천하신다는 거죠. Он говорит, теперь я вознесен на небеса. 그래서 주기도문을 할 때에 И поэтому, когда мы молимся молитвой 하늘에 계신 Господней, 우리 아버지 그러죠. Отче наш, сущий на 그 небесах. 주기도문의 효력은 예수님이 보좌에 앉으신 후에 효과가 있는 겁니다. И поэтому вот почему польза этой молитвы? Потому что эта молитва уже началась именно тогда, когда Он воскрес и воссел на 그러니까 그 Божьем 말씀을 하는 престоле. 거죠. Он уже восседая на престоле сказал, 지금까지는 내 이름으로 молитесь. 기도하라 소리 안 했다. Пока Он был на земле, Он не говорил, молитесь во имя 내가 이젠 Мое. 죽고 부활했다. А теперь Он провозглашает, 그럼 я 내가 умер, 성천한다. воскрес, и я уже вознесен. 그때부터 이제 시작되는 겁니다. И теперь начинайте молиться. 그러니까 우리는 지금 그 주기도문의 효력을 보고 있는 И 사람들이에요. поэтому мы с вами сегодня вкушаем и наслаждаемся вот 예수의 этой пользой 이름으로 молитвы 무엇이든지 구하면 Господней. 이룬다는 거죠. Написано, все, что вы не попросите во имя Мое, дам вам. 자, 그러면은 이 하늘 천사는 어디에서 창조됐느냐 하는 겁니다. Тогда где же были сотворены ангелы? 자, 여기 천사는 여기서 창조됐어요. Ангелы были сотворены на небесах. 천사. 그다음에 우리 인간은 어디에서 창조됐죠? Человек где же был сотворен? 여기에서 창조됐어요, 여기다. 예? Человек уже 여기서. был сотворен на земле. 장소가 틀립니다. Разные места, где сотворены эти духовные. 아버지는 아들은 어디에서 오셨죠? Откуда пришел сын? Абуди Фумисо. 아들은 어디에서 오셨죠? Откуда пришел сын? Абуди Фумисо. 아버지 품속에서 Из 오신 недр 분이라고 отца. 요한복음 1장 18절을 그렇게 읽은데도 Иоанна 1:18 вы учите наизусть. 아들은 어디에서 오셨죠? Откуда пришел сын? 아버지의 품속에서 Из недр 독생하신 отца. 하나님. Амен. 네. 자, 같이 해봅시다. Давайте скажем вместе. 아들은 Сын 아버지 품속에서 독생하셨다. пришел из недр отца. 아버지의 품. Из недр отца. 그다음에 인간은 우주에서 Человек 만들어졌고 был сотворен во вселенной здесь, на 천사는 земле. 하늘에서 만들어졌고 Ангелы же сотворены на небесах. 이 천사는 종입니다. 종. Но ангелы — это всего лишь слуги. 예.
아침에도 말씀드렸죠. Утром я 그 тоже говорил. 그 천사들이 누구를 위해서 창조됐느냐? Для кого были сотворены ангелы? 아들이 이 보좌에 오르시기까지 이 보좌를 지키는 겁니다. Они должны были охранять Божий престол, пока сын не воссядет на него. 근데 지키던 그 천사장들 중에 하나가 반란을 일으킨 겁니다. Но помним, что один из этих ангелов взбунтовался. 당신만 하나님이냐? Он сказал, что ты один, разве Бог? 이사야서 14장 12절에 И 나오잖아요. в Исаии написано в 14 главе, 높은 구름 위에 올라. он возвысился. 내가 당신하고 비교했다는 거죠. Он сравнил себя с Богом. 여기서 이제 반란이 되고 떨어지는 겁니다. И он был, он не спал. 하나님이 그냥 둘 수 없잖아요. Бог не мог оставить его на небесах. 이쪽으로 쫓아내는 겁니다. Он изгнал его. 그러니까 천사는 아침에도 말씀드리지만 천사는 여기에서 창조가 되지 않았기 때문에 하루부터 6일까지 창조한 그게 천사가 창조됐다는 말이 없습니다. И вот поэтому про ангелов, да, мы говорили, не написано, что они были сотворены вот в эти 6 дней творения. Почему? Потому что они были сотворены раньше. 여기서 창조되었고 Они были сотворены на небесах. 아들이 올라오시기까지 До того, как сын вознесся на престол. 보좌 하나님께 영광의 보좌 예수의 그 하나님의 이름을 지키는 자들이에요. Они хранили этот Божий престол и охраняли и престол, и Божье имя. 그래서 교만해서 떨어지는 겁니다. И мы знаем, что часть этих ангелов 오늘 низвергнута 시간이 많이 была 가기 из-за 때문에 이제 гордости. 결론을 말씀드릴게요. Я хочу сейчас немножко закруглить, 어떤 분은 потому что много 저한테 времени 이렇게 прошло. 질문했습니다. Один человек спросил у меня так. 하나님은 천사가 타락할 줄도 알아야 되지 않느냐 그래요. 맞아요. Разве Бог не знал, что один из ангелов падет? 하나님은 과거도 아시고 Конечно, Бог знает 현재도 и 아시고 прошлое, и настоящее, 미래도 и 아십니다. будущее. 그러면 천사가 교만할 걸 알았을까 몰랐을까? Это разве Бог не знал, что ангел возгордится? 알았죠. Конечно, знал. 몰랐다면 하나님의 전지성이 떨어지는 겁니다. Если бы он не знал, то тогда Бог не был бы Богом. 근데 왜 천사를 그냥 뒀죠? Но почему тогда он его так 왜 оставил? 천사를 창조했느냐는 거죠. Для чего он сотворил этого ангела? 예, 그거는 하나님의 불가피성이 있어요. Ну, и есть особый смысл Божий. Да? 여러분들 하나님이 모든 걸 다 하시는 거 아닙니다. 모든 걸 다 하시는 분이 아니라는 거죠. То есть смотрите, Бог, это не значит, что он все 오늘날 많은 사람들이 во всех 하나님은 делах 모든 걸 다 하실 수 있다 во 이렇게 всех 얘기해요. делах участвует, да, и многие говорят, но это же все Бог знает, Бог делает. 하나님은 거짓말을 할 수 없습니다. Знаете, у Бога есть вещи, которые Он не может сделать, Он не может лгать. 예, 하나님은 거짓말을 할 수 없다고 그랬어요. Бог, Он не может лгать, 그리고 하나님은 죽으실 수가 없습니다. и Бог не может умереть. 하나님은 거짓말 할 수 없어요. Бог не может врать. 무슨 말이냐면은 Например, 인간을 창조할 때에 когда Он творил человека, 그 인간을 창조할 때 자유의지를 인간에게 주지 않으면은 если бы Он не дал свободную волю человеку, 인간은 영적인 존재가 될 수 없어요. то человек не был бы духовным существом. 하나님이 영적 존재를 짓기 위해서는 Для того, чтобы сотворить духовное существо, 그에게 자유의지를 줘야 됩니다. Бог дал ему свободную волю. 그게 하나님이 정직한 공의로운 하나님이라는 И 거죠. вот в этом именно совершенная Божья 하나님은 справедливость. 사랑의 하나님이시기도 하고 Бог, Он есть Бог любви, 하나님은 공의의 하나님입니다. но также Он 하나님은 사랑의 справедливый 하나님이요. Бог. 하나님은 공의의 하나님. Несмотря на свою бесконечную 하나님은 милость, 이 Бог 두 есть 마음을 가지고 справедливый 계신다 и 이거예요. праведный до конца. 하나님은 우리를 사랑해서 죄를 사해 줄 수 있지만은 Он, конечно, из-за любви нашей прощает все наши грехи, 하나님은 공의로시기 때문에 но из-за того, что Он праведен, 우리의 죄를 무조건 용서할 수 없다. 이거예요. Он не может прощать эти грехи и не наказать за 그래서 этот грех. 독생자 예수 그리스도를 И 우리에게 보내주시고 поэтому Он послал Своего Сына, чтобы Тот взял все наказания. 우리의 죄를 예수님에게 뒤집어 씌워서 죽게 하신다 이거예요. Он, получается, возложил все грехи наши на 그리고 Иисуса Христа, на 우리를 Своего единородного 사랑하시니까 Сына. 우리를 이 예수를 내어주시고 우리를 사랑하고 우리를 구원한 겁니다. Умер. То есть из-за любви нашей Он 그게 желает нас спасти 하나님의- из-за своей любви. Но из-за справедливости Он должен наказать грех. 하나님의 공의성입니다. Вот этом Его совершенная справедливость. 그러면 천사를 영적 존재를 만들려면 어떻게 되죠? И чтобы сотворить ангелов как духовных существ, что нужно было 천사를 сделать? 의지를 줘야 돼요. Нужно было ангелам тоже дать свободную 죄를 волю. 지을 수도 있고 И
И поэтому ангел может и 죄를 согрешить 안 지을 수도 있고 или не согрешить. 그건 결정은 네가 하라는 거죠. И он сказал, что это в твоей власти. 예, Ты 그래야 принимаешь решение. 하나님의 공의성을 그대로 Вот 나타내 в этом 주시는 거예요. проявляется Божья справедливость. 무조건 하나님 사랑이 아닙니다. Бог не просто бесконечно любит. 그러니까 천사를 창조했는데 Он сотворил ангелов, 그 중에 하나가 자기 он дал 의지대로 им свою волю, и один из них по своей воле 죄를 범해버린 겁니다. согрешил. 그러니까 그 죄값은 사망이에요. А плата за этот грех — смерть. 따라합시다. 나에게 Давайте скажем, 의지가 있다. 두 번 меня есть воля. 시작. Два раза. У меня 나에게 есть 의지가 воля. 있다. У меня 나에게 есть 의지가 воля. 있다. 이 의지를 어떻게 사용하느냐가 이- 굉장히 중요합니다. как важно, как я использую эту волю, как 이 я 의지로 내가 использую. 착한 길로 가야 되겠다 이렇게 했으면은 По своей воле я иду по доброму 그 пути, 길로 밀어주는 겁니다. и 하나님이. тогда Бог будет толкать тебя по 근데 этому доброму 내가 пути. 나쁜 길로 간다. Но если я выбираю плохой путь, 하나님 그걸 막지 않습니다. Бог не будет тебя останавливать. 왜냐하면 내게 자유의지를 줬기 Почему? 때문에. Потому что Он дал тебе свободу 그러니까 내 выбора. 자유의지를 잘 컨트롤해야 Поэтому 돼요. мы должны контролировать свою волю. 이를 갈아도 내가 하나님의 뜻대로 살아야 되겠다. И поэтому мы должны просто всеми фибрами пытаться идти по воле Божьей. 이 하늘에 루시퍼가 Люцифер, который был на небесах, 천사장이라고 그랬죠. он был архангел. 이 천사장이 교만했어. Он возгордился. 하나님, 당신만 하나님이냐? Он сказал, разве ты один Бог? 나도 하나님이다. Я тоже Бог. 그때 하나님께서 가정이 여기어서 이쪽으로 И тогда 쫓아보내요. Бог, Он просто низвергнул его 그래서 вниз. 창세기의 에덴 동산에 И мы знаем вот про Эдемский сад. 처음 거기에 나타난 놈이 누구예요? Кто там появился вначале? 사탄입니다. Сатана. 여기서 쫓겨내려온 놈이 여기 То есть 왔다고. он был изгнан с небес вот в 그래서 это пространство 인간을 земное. 넘어뜨리는 겁니다. И он привел к падению человека. 그리고 우리는 그렇기 때문에 여러분들 이제 결론을 드릴게요. И вот 내 하나님께서 выводы. 나에게 주신 그 의지를 Та воля, которая мне дана Богом, 선하고 착한 일로 돌리느냐 아니면은 поверну- 나쁘게 돌리느냐 поверну ли я ее во благо или поверну ли я ее во зло? 자꾸 좌편으로 가게 되면은 Если мы будем постоянно идти вправо, 그쪽으로 갈 수밖에 없어요. то мы так и будем туда идти. 하나님은 절대 말리지 않습니다. Если я пойду в сторону греха, то Бог не будет меня 자유의지에게 останавливать. 하나님은 자유의지를 Бог 맺겠기 дал 때문에 свободную волю, и Он будет согласен с твоей 그래서 волей. 그렇기 때문에 긍정적이고 창조적이고 생산적인 마음을 가져야 된다는 거죠. Поэтому мы должны иметь позитивные, созидательные мысли 할렐루야. и, соответственно, дела. 여러분들이 Аллилуйя. 입술에 앞으로 부정적인 얘기는 하지 말아요. И поэтому вы примите решение не говорить негатива. 입으로 나오면 막아 그냥 Если 막아버려. выходит что-то отрицательное изо рта, 그게 내가 просто 사는 затыкайте 길입니다. себя. Это и есть путь к 예, жизни. 하나님 우리가 막 하는데 절대 그렇지 Если 않습니다. я пойду куда-то в отрицаловку, Бог не будет меня останавливать, не 하나님께서 надейтесь. 나에게 주신 그 의지를 가지고 믿음으로 뻗쳐나갈 Бог 때 дал мне свободную волю, чтобы я эту волю направлял в согласии Его воли. 하나님께서 축복하시는 겁니다. И тогда Бог будет благословлять. 아멘. 아멘. 예, 우리는 마귀의 종이 돼서는 안 돼요. Мы не должны стать рабами дьявола. 우리는 하나님의 자녀가 되어야 됩니다. Мы чадо Божье. 하나님께서 이렇게 모든 역사를 이루어서 우리를 구원했잖아요. Бог спас нас вот таким вот трудным историческим путем. 우리는 천사는 Мы 평생 가도 자녀라 소리 할 수 없다 그랬죠? Мы с вами 히브리서에. имеем такую привилегию. Вот ангелы, они никогда в жизни не смогут назвать себя чадами Бога. 우리는 유일하게 육체를 입었기 때문에 Мы же во плоти, 예수님이 우리를 위해서 피를 흘리셨고 и мы единственные существа 그 во 피를 плоти. 믿음으로 말미암아 우리가 Иисус, Он ради нас пришел во 내가 плоти 육체를 가지고 있기 и пролил 때문에 кровь. 하나님의 자녀된 권세를 누리고 있다고. И вот из-за этой плоти 우리가 я сегодня 천사보다도 могу стать 천사는 종입니다. Божьим 천사는 чадом. 종이에요. Смотрите, 우리는 ангелы, духовные существа, но это 자녀다. рабы. Мы же с 자녀다. вами 왜? духовные, но мы имеем плоть, и мы 예수님 чада 때문에. Божьи. Почему? 예수님 때문에 Из-за 우리가 자녀가 Иисуса 되는 Христа. 예, По 우리는 подобию Иисуса 물과 Христа. 성령으로 거듭났습니다. Мы сами рождены от воды и духа. 자, 오른손 주세요. Возьмите правую руку в кулак. 나는 하나님의 자녀다 두분만 이 два раза 하나님의 скажите, 아들이다 그랬어요. Я 시작 чадо 두분만 Божье. 시작. 나는 Я 하나님의 чадо Божье. 자녀다. 나는 Я чадо 하나님의 Божье. 자녀다. 1분 더 주세요. Еще одну минуту дайте мне. 제가 어제 주보를 하다가 우리 Вот вчера мы готовились к 원학원사인데 служению, 원학원사 이거 올려라 그러고 이제 и я 했는데 послал, значит, 크리스티아스 하는 сообщение. 것 올리라고 그랬더만은 이제 아, 내용이 наши 왔어요. 유니콘 선생님. 왔는데 보니까
그게 문구가 이거 조금 안 좋다. 그래, 내가 그랬어요. 그랬더만 그럼 뭘로 할까요? 그래서 그러면 알아서 해가 와. 그랬더만은 거기에 이제 뭐였느냐면 힘든 한 계절을 지났죠. 이제부터 그 말이 나오더라고. То есть объявление о предстоящем трезиасе, нужно было как-то вот о нем сказать, предисловию какую-то. И я вот смотрю это предложение. 글을 읽어도 그렇고 대화를 하더라도 그렇고 김 빠지는 소리는 하지 말자 이거예요. И там было так, что типа еще один там непростой год или еще один непростой период мы прожили, но я хотела сказать ей, не говори ничего такого, вот, что может 할렐루야. нести тяжесть на сердце. 우리는요 김 빠지는 소리를 하는 사람과 하나님의 자녀가 아닙니다. Если у нас какие-то тяжести, значит мы не чада Божьи. 해봅시다. 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 따라서 하세요. 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 그 다음에 여러분들 한번 해보세요. 믿는 자에게 능치 못함이 없다. Все могу укрепляющему, то есть верующему все возможно. 러시아 분들은 러시아 분들하고 한국 분들은 한국 분들 한번 해봅시다. Скажите, верующему все возможно к друг другу, корейцам и 시작. русским. 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 믿는 자에게 능치 못함이 없느니라. 아멘. 네. 한 주간도 믿음으로 승리하고 돌아오시길 Поэтому еще одну 바랍니다. неделю живите победоносной жизнью и возвращайтесь с победами. 기도합시다. Амен. Будем 다 молиться. 같이 주기도문 합시다. Давайте все вместе помолимся 하늘에 молитвой 계신 Господь. 우리 Отче 아버지여, наш, сущий на 이름이 거룩히 небесах, 여김을 да 받으시오며 светится имя 나라의 Твое, да 마옵시며 придет 뜻이 царствие 하늘에서 Твое, да будет 이루어진 것 воля 같이 Твоя и на 땅에서 земле, как на 이루어지리라. небе. 오늘날 Хлеб наш 우리에게 용할 насущный 양식을 дай нам на сей 주옵시고 день. И 우리가 прости 우리에게 нам 죄 долги 지은 자를 наши, 사하여 준 как 것 и 같이 мы прощаем 우리 должникам 죄를 нашим. 사하여 주옵시고 И не веди 우리를 нас в 시험에 들게 하지 искушение, но 마옵시며 избавь нас от 다만 악에서 лукавого. 구원하옵소서. Ибо Твое есть 나라와 царство, и 권세와 сила, и 영광이 слава 아버지께 во 영원히 веки 싸움나이다. веков. 아멘. 아멘. 자, 우리 주님 앞에 영광이 받습니다. Прославьте Господа. 자, 우리 일어나서 인사하세요. 할렐루야. 인사. Скажите друг другу «Халилуя».